Так, всем привет. Хочу я про... Короче, показать игру такой как Wargame Airwind Battle. Это м, тактическая стратегия. Раньше была просто Wargame Европа в огне. До этого еще была Руса. Русаца по Вторую мировую. Э -э Wargame Европа в огне это... В 80-е годы, когда был железный занавес там, холодная война Америки и Советского Союза. Ну, конечно же, немножко вот. фантазию разработчиков. Особенно с этой тут шо... больше на авиацию есть упор. Она теперь более большую роль играет. Появились самолеты, как видно, по заставкам летают. Ну вертолеты и так были. Что ж такого особенного? Типа, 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 типа. Наверное... Можно было бы сказать, типа, противостояние, но вряд ли. Тут нема ресурсов строить базы. Ну, точнее, они есть, но строить базы нельзя. Здесь есть точки, где появляются юниты. Набираешь на миссию себе юнитов. И им валыш. Ну, в общем, что могу еще такое сказать? Охренесно. Я гулял трохи в Европу в огне. Ну, прикольненько так. Ладно, обучалку я покажу в обзоре этой игры. Не знаю, всю, на всю. Для начала просто. Поехали. Заодно проверю, насколько у меня комп эту хрень. А потом, если что, наверное, я, скорее всего, и буду проходить. Так. Место. Учебный центр Якима Форт Льюис Вашингтон. Дата 21 февраля 85 -го года. в ходе этих учений синие атакуют позиции красных в условиях приближенных к боевым. Вы возглавляете синих. В вашем распоряжении поступает взвод из новейших танков Абрамс. Ну да, крутые. Расходящие все, что может э, противостоять вам. Расходящих. Все, что может условный противник. Красные располагаются не установленным числом танков Т-62 образца 75 года, ну да, и Т-72, ну зашибись. На вашем пути расположена передовая база со складом, а ну сейчас, момент, продолжаем. На вашем пути расположены передовая база со складом боеприпасов, топлива и запасных частей. А, ну да, тут э, реалистика в том, что танкам нужно топливо, снаряды, а не так, как в аркаде. Бесконечные патроны, блин, как в сортешках. И топливо. Запасные части, то есть ремонтировать. Вы можете воспользоваться ей для поддержки своего наступления. Обеим сторонам разрешено вызывать подкрепление. Ваша задача уничтожить командно-штабную машину в красных секторов. А ну тут территория поделена на секторы, которые за... Сейчас покажу. О, Альфа, которая, например, командуется в захват идет. А, танки даются. О, грузовики такие командные. Придвижные командные пункты. Они позволяют управлять. Такая территория. Территория дает пункты. Меню производства. Очки подкреплений можно вызывать. Тут сейчас только танки доступны, а так там поддержка, воздух. Ну точнее. Поддержка, пехота, танки, как доступно. Ну и там другие категории. И вот. Ну тут только две таких точки. А так обычно может делается вся карта на кучу. прикольная карта такая. Учебная база, блин. Браво. 10. 10. 10 это не номер точки, как я думал раньше. А количество поинтов, получаемых с этой точки, если она контролируется. Так. Э -э -э и... Ладно, начнем бой. Да, графика ничего так. Это мне не противостояние. 90 -го года, че 2000 -го. Да и танки уже не те, ладно. Поехали, будем инструкцию выполнять. Ваши союзники обозначены зеленым цветом, они не подчиняются вашим приказам. А, ну да. Молодцы, я Еще. Ваши танки обозначены синим цветом, они не ждут ваших приказаний. Я рад. да, да кто чего опыт, я боевой дух. Чем больше опыт, тем они, короче, круче. Он пушки. Короче, вот это, это звездочки целый опыт. это боевой дух. А выше, по-моему, хпшки. Или наоборот, хпшки, а выше боевой дух. Вот это пушки можно указывать, какой именно старать, какой нет. Калибры. Так, быстрый ход. Показать формации. Разделиться. Сосредоточиться. Я тут сейчас она не Чтобы приказать армус перемещать по дорогам с повышенной скоростью, выбирать их. Нажмите кнопку M или щелкните значки быстрый марш. Вот быстрый марш. И вот туда, например. Хоп. О, кармана поставится. Слушай. послушай. Не послушай. Не послушай. За не послушай. Не ну что что послушай. противника послушай. отлично. он топливо. Амбрамсе, амбрамсе, амбрамсе. ладно. Ну, давай риск нему там, наверное, тоже будет. Там около куча. Этих сейчас убить, мне доведут ресурсы, чтобы я мог. Чтоб я мог менять еще. Блин, а шо, что надо так гудить? Там, наверное. Воспользуйтесь кнопкой Крепление слева, чтобы вызвать дополнительный аркус. Ух ты ё. 17 броня, 4, 9, 5, цепов у меня по миллиметра. Нифига себе, категория лучше, чем было, ладно. Ой-ой-ой. Так, а ну. Так. Сейчас проверим звук. Так, походу там нифига меня не слышно, поэтому сейчас в настройках звук, громкость музыки уменьшим, речи, эффектов. Не знаю, динамическая духа речи, да больше, но эффектов меньше. Так, ладно, принять. Сейчас пробуем. О, они потише ездят. Ну, там четыре штуки, видать. них уже бьют, паника. О, минус один. Еще немножко у них обромсов тоже минус один будет. Так. Пинаем врага. Пинает нас. Задний ход понемножку даю им. Хайдут хилятся. Там у нас столько танков за Ого. Что, богатенький? Задний ход аж отсюда, вот сюда давай, так хоп, я так. Да, вот он меня. Больше понимаю, типа панически. Обычные. А, ага, он. Да, получил. Да, вордов там зуби таких танков бы не классно было. М -м, еще одного подстрелили по пути. Стопа. сюда заделать только задний ход а он за мной не поедет вообще минус на ух ты да. объединить их нельзя связь штаб нето масштаб ВВС. Вызовы панели дрон, признан, для управления авиации Самолеты можно приобрести в мини производство. Прикольно. Новенькая, ну, не новенькая. Так, давайте еще танком делаем. Так, все, начинаю, что чинец О, чинец чинится, чинится, эти более-менее подстреливаны горят. Их не Т-62. Так. Что за Можно только вот так привык, смешно. Да, итак, дуем дальше. А, кто такой кого он замахается, типа он не мастер маскировки. Зато коша что Хотя нет. А мы же. В общем, есть вариант маскировки у них значок не меняется, хрень Стоп, бейте их так. ой ой, -ой. А это уже больше сбор тут танц. шум. Блин, выстрелы такие другие ну, идут так ну настройки их игры игра стрел нет нет нет, нет это значит соображение звук управления. какой ну, это интерфейс стиль меток европового. не вот такие я при так типа значение игровые нато часов строки при выборе игры 4 размерами так сегодня да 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 закрывать жизнь жизни стандартный размер интерфейса небольшой. больше не массики настройки типа. можем максимальную дистанцию стрельбы о тебе уже пленку ой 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 тебе хватит будет ладно и едем мы дальше ну там уже вообще опытнее некуда 2, 2, 1, 2. По-моему, пятый максимальный им. О. Блин, откуда у нас столько техники? Ну, советы есть, совет. Образец. Обр. 75. Т-62. Т-62. Т-72. А. О, он, кстати, груз. Здесь из enemy command unit. Не понял, что на друг английскими ставит. Что что-то противник? Здесь enemy команд юнит. Еще не геморройте с переводом. Так можно было вообще в обычак он переводить. Ладно. Сейчас к нам приедут танки. Хопа. Сейчас стреляете он. Что он? Не везет и не везет, все больше и больше. Сейчас, мам, подожди. Забудьте моноисты, короче. Блин. Буду особенно уничтожать Ситуация под контролем. Сейчас под контролем было. Ваша цель подключится или что же кто там? Кайти держит огонь. А ну-ка. Просто ну, это за... УАЗик. Ну, не, уже на уазик, Ух ты ну, нафиг разлетелся. Тут суточки кузик. Разбор, вы в допущенке следующий сюда приступаете. Так. а на у нас запусто или нет? Ладно, пока. Подожду. Хотя 20 мгновением прилетит. Продолжаем, ладно. Пойдем Совместное действие об разведке и бронетехники. Ну, это так себе. Так себе. Армия Детерра. Место члены Якима, Форт, Льюис, Вашингтон. В этих учений синий такой красных в условиях приближения к боям. Силы красных располагают не числом, понятно. Угу. Устроили засады в Браво, Альфа и Чарли. Вы вызываете синих. У нас имеется разведывательный подразделение с всем взводом четырех танков Амбрамс. Ваша нашем противоположении трудовой части складом для вы можете использовать будем все равно разрешено вызвать подкрепление. Ваша задача тоже команда штатные машины красных. Mm -hmm. Тут в кустах по-любому, наверное, замаскировано, блин, немерно. шо у нас? Один броневичок БТРовский. А, хуже. Джипик. понятно блин это стрёмно М тюрели не могу для интереса уже нарисовать людей двухще штаб абрамсы где они а понятно, что, что, надается. Снабжение. А, это эти. Снабжение это, скорее всего, грузовички снабжения. Угу. Разведочка. Танчик. Густой лес. Mm, описание. Дальность вер... Вертолеты. А дальность наземная, дальность вертолета. Скажи. Yes, Нет, стрельба. Да, с у нас худо. На, <laughs> nah, здесь они не, не поспоришь. О, вот так видно. А там вообще oh. лес. дело дела. Косые, блин, сто лес сгорыть. А, не, попалы. Все классики. Так. -а -а кто конечно, так нагнаружишь. бро... броник. Мой броник, броник, броник мой. А вот так я протупил свой броник. Я же вам показал. Назад. Так, призываем еще два. Абрамсят. Мэм один. Один Абрамс. Yes, Оба задним ходом отступать. Отлично, еще две точки. Виллис. М 151 на 2 фав. У нас особо так не геморроется, называя юнитов. Чарли, Альфа, Браво. Чё на индонезийском А, на принципе. Смысл от этого не меняется. Блин, Броник мы уничтожили. Не прощу. Замечает два Браво Абрамса пришлю. Давайте гасите его. Обученные, да? Главное, чтобы не броник гасили. Это броник, увы. Yes, хочешь гулять? Move, <свеч> Аху... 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 Даже минус один на Абрамс прикольно. аккуратно почти в лесу и тебя. Почти не видно. Ну, почти не считается в этой игре. Ой-ой-ой-ой-ой. стоит, а сейчас он и вылазит. шмалять так. Не, печально. Что здесь такое в не видно. Здесь по дороге сюда отправим, хай быстрее хоть улупятся ходом. -с. по уничтожаться и отлично. Они за, они не поедать. не На точность ваша радует меня банника шелка снабжалка 30 Хай хоть две приедет они просто быстро кончаются сейчас вон по шоссешки ускорятся а, педаль в пол и рывок. В принципе, можно обойти... Разведка. Можно взять... Сейчас взять этих двух Абрамсов. машину и обойти. так уже надо Объединить. А, не так. Ну и ладно, я сюда. Я так и Две секунды за секунду кончаются. То не заправится только. И то не заправится Топлива особо нету, хилок особо нету, патроны. Патроны добрал только. Ready, не, сейчас опять там окажется под самыми кустами. Хоть березче один заказем, ну там к 2 точно сейчас заказы. А, -а, а, не хватает еще на двух. Прикольно, аж там. Это, конечно, под напрягом ловит. наверное, лучше не трогать. Шоколадку можно. я mm -hmm. я буду дальше комментировать yes, так ладно мы нашли прямой сейчас мы будет нового разведчика я снова буду. Сейчас он заедет, так увидит. Не может быть, что там никого не было. а нам же никто не стреляет в ответ, хотя... Хм. Что сделать его? Кстати, не знаю, цель справа или нет. Раньше главная цель показывала именно то место, где находится враг. Например, уничтожьте все штабы противника. И в этой точке... А, тут все. Раньше можно было... Если один, то тут, куда он показывает, там именно находится. Можно артиллерию расстрелять. где же сейчас находится этот Хадорский? Опытный блин. я так и дальше продолжу это закончится тем что мы на быстро О. короче не сейчас не работает где все штабы просто ищем штаб последний вот так вот иначе это прошло тут надолго по поодиночным все всех уничтожать ладно на этом думаю можно закончить обзор этой игры. Прохождение буду делать позже. В общем, прикольно так. Пехоты в условиях города. Ну, короче, там технику уничтожать. Контроль территории. А вот авиации. Это самое интересное. Но об этом уже при прохождении. И у меня, по-моему, что-то где-то. Что-то где-то горит. Ладно, это вообще не важно. Пойду искать.